В общем, поставил я машину на колеса, вот, начал срезать порог правый. И ну, тут как бы он держался на 4 точках вообще на всей машине. Вот, сейчас покажу, как это все выглядит. Вот так это все дело выглядит. Вот, он был приварен. В общем, держала, получается, вот эта точка. А тут видно. Вот точка держала. Раз, два. И вот, по-моему, 3. Все. А, нет, вот 4, вру. 4 точки было. И вот так залатали усилитель. Пожалели бабла.